Свободу, и покажем, что мы, братья, роду. Я лично. Рассматриваю нашу сегодняшнюю акцию даже не только и не столько как акцию поддержки государства Израиль, хотя и это безусловно тоже как акцию поддержки людей. У нас там куча знакомых и незнакомых, нормальных людей, которые, не дожидаясь реакции, там, как бы своего правительства, поддерживали Украину в критические моменты. Мы можем быть разными. Здесь я уверен, собрались люди разные, разных взглядов. Нас объединяет а, а, одно: действительно, желание жить в мире и ненависть э, к террору наша ценность, когда разные люди действительно объединяются вот, вот в, в чем-то чем едином. А общее для нас это, это целостность и защита нашей страны, и неприятие терроризма, и в этом свете, безусловно, поддержка и Израиля. Вот наших друзей сегодня, их детей, женок, старых, намагаются вбиты только потому, что они евреи. Сегодня мы видим такую самую ситуацию, когда нас Тут намагаються вбивати тільки тому, що ми українці. Я хочу, щоб вони відчували нашу підтримку, наше плече. А якщо треба, то й збройну допомогу в боротьбі за державну незалежність держави Ізраїль. Я дійсно приїхав сюди буквально на один день, на 24 години, щоб взяти флаг, поблагодарити вас, подивитися в ліце тих прекрасних людей, які прийшли сьогодні сюди. поддержать Израиль. Это действительно очень важно мне как человек, который родился также на Украине в городе Житомир приехать сюда и увидеть все, что здесь происходит, поддержку, которую мы получаем тепло от жителей Украины. Я этот флаг завтра вечером привезу спикеру нашему парламенту Юлия Дельштейн и вручу его от вашего имени всех, кто здесь собрались и ваши пожелания теплые. И знаете, что наши пожелания в вашу сторону не менее теплые, чем ваши к нам. Слава Израилю! Слава Украине!